Здравствуйте! Изначально по проекту этот мангал, барбекю или камин, называйте кому как нравится, находился на открытой веранде дома, но со временем как-то плавно перекочевал в дом. Первоначально в этом проекте были заложены простые распашные дверцы со стеклом, но в процессе обсуждения было принято решение установить дверь-гильотину с открытием вверх. Согласно внутренним размерам топки была изготовлена дверь гильотинного типа с подъемом вверх. Для того, чтобы установить гильотину на уже построенный и подготовленный под отделку мангал, необходимо было демонтировать часть передней стены мангала, а далее усилить проем над механизмом двери. Для этого перемычка над проемом топки была обварена стальным уголком и полосами. Закрепление же самой дверцы с механизмом подъема произведено на метровые шпильки и стальные анкера. После установки и настройки равновесия дверки поверх каркаса механизма подъема была нашита жаростойкая плита, а затем выложена новая лицевая часть из перегородочного газобетонного блока. После полного монтажа двери мангала барбекю был установлен чугунный вкладыш для жарки шашлыков. Вкладыш был изготовлен под заказ, так как имел нестандартные размеры. Вкладыш живописно вписался в общую композицию. После всех манипуляций с доработкой мангала барбекю пришло время его зажечь и проверить работу. Это основное условие сдачи его в эксплуатацию. По проекту в данную дверь гильотинного типа не была установлена система подачи воздуха на очистку стекла. Причина банальна – не хватило места под эту систему. Но она была заменена направленным притоком воздуха с улицы в топку непосредственно на полотно стекла. Эта подача воздуха сработала как механизм очистки стекла. То есть стекло не закапчивалось, что собственно нам было и нужно. Подведу итог. Конечно же, устанавливать гильотину правильно изначально, в момент строительства мангала, камина, барбекю, но безвыходных ситуаций не бывает. И установку подобной гильотины можно совершить уже в готовый камин, мангал или барбекю. Просто это потянет за собой немного больше расходов, чем изначально при строительстве. Спасибо за внимание и до новых встреч!